Сегодня настал счастливый день. Мы закончили ремонт. С чего мы начинали? В интернете мы пересмотрели большое количество компаний, которые делают ремонт. И остановились на компании «Проспект». Мы не пожалели об этом. Комната у нас была очень запущенная. Нам пришлось выравнивать стены. Нам пришлось проводить электричество. Нам ставили дверь. У нас теперь красивый оциклеванный пол, покрытый лаком. У нас прекрасный натяжной потолок. Мы благодарим компанию «Проспект» и особенно человека, который отвечал за весь этот ремонт. Евгений, огромное спасибо. Мы очень рады, что выбрали вашу компанию. Надеемся на дальнейшее сотрудничество и благодарим от всей нашей семьи за эту красивую комнату.